<smillia> Ось наша кухня, горемо їсти, Готовимо. Тут стоїмо сидимо. Тебе записуємо зразу. Сухпайки є, ще що цей. Так, возять, все нормально. Їсти, готуємо, всі Здорово, вміють готові дісти. Не те, що там є, кажуть жінки, що чоловіки не вміють готувати їсти. Всі, всі вміють готовий. Суп. суп, а з чого? Що? що, ну, привезли волонтери, вже готові заправки, води налили, картошки закипятили і вкинули заправку. З чого це що, от побудовано? З чого, брьовна наложені. Зверху застелили. Разиною і накидали землі. Це не допоможе. В принципі, ви в таких умовах ночуєте, живете. Хто бетері, хто не вміщається, тут хто в Бетері спить. Заходить відео. Только что, ну, сегодня утром две. Скажите, пожалуйста, вообще какая ситуация вот в городе? В городе? Ну, какая, ну, мирная, ну, какая, но все равно, что война, есть война. Все люди боятся, все. Так, дверь стукнула, и все. И так и стараются поближе к бомбоубежищу. Ну, хорошо, мало им скажу. Хочется, чтобы это закончилось быстро. Угу. А Хочется... вы с рыбалки, да? Да. С рыбалки, а ну... Улов, улов. покажи улов. улов, Самое главное улов. Что все нормально, они свою работу выполняют, документы проверили, до свидания. И все. Документы мы ездим всегда, потому что знаем, что проверка. И в Красноармейск, Ой, ну да. Домой мама покажет ну, а життя, как життя, нормально. Служим уже три месяца. Тут именно уже тиждень. Умови нормальные, можно сказать, так. Живем. Не, не, не голодуем, голодуємо, не не, голодуем, не не холодно нам, не нормально. Наши функции проверка документов в основном, чтобы не проезжали сюда без регистрации, без пропусков. В основном жители Авдевки, если какие-то занятые сепаратистами территории, то должен быть пропуск. А до передовой отсюда да. сколько километров? Честно, точно не скажу, но слышу выстрелы постоянно. Каждый вечер, каждую ночь, иногда днем. То есть очень слышно и в основном стреляют оттуда. А с какой стороны стреляют? Сторона Ясиноватого, Донецка. Пески вот оттуда. Аэропорт. Спартак. Вот оттуда. Стреляют. Наши отвечают. ну что делать, если по нашим стреляют, что не отвечать. Надо отвечать. Это маленькой моей. А это крестница. Ну, она как талисман, человек. Конечно. Прибегаю. дали с собой, да? Да, конечно. Постоянно сплю. Держу возле сердца. Да, сегодня еще кошка к нему, вчера вернее. Кроме российского ничего нету. Канал Россия показывает новости, любим смотреть. Так смотреть без ничего в руках только можно. Смотришь новости, начинаешь ненавидеть Украину. То, что она всех бомбит, злая, подтягивает силы начинает стрелять всех. Вчера сказали, что наши обстреляли АБСЕ при подъезде к блокпосту, без разговора, без нас, ничего. Каналы. Да, наших каналов нету ни одного, ничего не ловят вообще. Поэтому как бы не странно то, что и народ так реагирует. Идет и дети. дети, информационная война. Ну, и, ну вот именно как зомбирует мое такое мнение. Если меньше надо такого пускать. Они именно говорят то, что им надо. И до такой до такого блин все смешно. То, что они э, переводят украинский язык, когда Порошенко там рассказывает, что вот мы там закупили какое-то оружие, сейчас что-то восстановили. Они говорят, мы воспользовались, переводят, мы воспользовались этим перемирием, чтобы восстановить наше вооружение и подогнать сюда. То есть, ну, смешно. Яка на сегодня обстановка в Авдеевке? В самой обстановка более-менее спокойная. В окрестностях, в окрестностях ее. шахту, и опытная постоянно утюжит, пески утюжит. Ну и наш передний фронт а где тоже. Тоже сегодня у нас один раненый, осколочный. противных области Минских не соблюдает. Но обстрелы продолжаются, обстрелы с 152 миллиметровых орудий, с минометов. Позиции обстреливают. Ну, адекватный ответ тоже дает. Адекватный, согласно соглашению того вооружения, которое у нас есть. И разрешено на данный момент. То есть отвечаете вы чем? У нас есть 82-миллиметровый миномет. Это стрелковое оружие.